Эффективный и безопасный рецепт от кашля. Он подойдет как взрослым, в том числе беременным, так и детям. В кастрюлю заливаем минеральную воду боржоми и жирное молоко в пропорции 1 к 1. У нас 1 стакан боржоми и 1 стакан молока. Ставим все на огонь, почти доводим до кипения и выключаем. Наливаем в чашку и пьем 2-3 раза в день по стакану за 30 минут перед едой. Для вкуса в теплое молоко можно добавить 1 чайную ложку натурального меда. У напитка могут быть противопоказания. Этим средством лечат многие простудные заболевания, сопровождающиеся кашлем. Понравилось видео? Ставьте лайк.